Всем привет! Добро пожаловать в Slime Rancher. Забавная игрушка про вот этих существ. Вот кто-то там прыгает, кто-то шипастый, кто-то розовый, кто-то светится, кто-то катается. А нам весело. Мы стоим, лыбимся. Почему нет? Название П. Ну, П и П, и все. Ставим, конечно, котейку. Вот посмотрите на эту морду. Тут такой... Это такой... это такой... Приключения. Живи жизнью слаймовода и открой для себя чудеса беспредельного запределья в своем собственном ритме. Да уж, такой себе ритм. Посмотрим, чё как. На расстоянии в 1000 световых лет от Земли, на планете, известной как Беспредельное Запределье, Беатрикс Лёбо начинает свой первый день в качестве слаймовода. И мы тоже. Давай, поехали! Вперед, лево, назад. Запылесосить как слаймовод. Твой вакуумный ранец может запылесосить в себя вещи и хранить их в вакуумном отсеке. Правую кнопку мыши. Вот как это и работает. Запылесосил слайма. Слаймы — это путь к успеху, выстрелили слаймом в закон сквозь ограждение. Лол, а как это работает? Изнутри они, видимо, не могут вылазить. Ну, я даже не знаю, в чем смысл игры, как ее пройти. Но я думаю, это не займет много времени. О. И все, нам больше ничего не расскажут. Допустим, вот, там еще есть. Пойду-ка я всех поймаю. Дегрот, темная мрачная пещера, над уровнем моря, подходящее место здесь для первой главы твоего романа. Это чё? О, запылесосил плорт. Когда едят слаймы, они производят плорты. Отправляйся к плорт-маркету, чтобы продать свой плорт. Вот это вот маркет. Выстрели плортом в плорт-маркет и получи деньги. Это, видимо, курс. Он может расти, может падать. О, нифига. Самый дорогой. Надо идти изучать мир. О. Пуя. А ты освоил. Теперь основные правила тебе известны. Сейчас пришло время выйти на разведку. Запомни, самый лучший способ стать опытным хозяином ранчо — это экспериментировать. Кто не рискует, тот не выиграет. Возможно. Идите сюда. И морковки, и слаймы, все. Они такие смешные. Что это? Звать меня Гобсон Трилкерс, слаймовод, следователь и бывший владелец этого вот ранчо, которое ты теперь называешь своим. Раз знакомство. Видимо, тут кто-то раньше тоже, как мы, исследовал слайма. Всячески их собирал и зарабатывал на них. Теперь это наш ранчо. И он будет оставлять нам подсказочки. Посмотрим, что из этого получится. Пока что буду собирать вообще все, что... Что это было? Не показался ли там... Что звук со стен? Что это за звук? А? Ой. Подождите, это... О, нифига, самый дорогой. А это случайно не... Мне кажется, или я потерялся. Как мне обратно запрыгнуть? По текстуркам не получится. О! Так сюда проход был. Так, ну я почти весь забит, я, наверное, пойду выложу все. Так, давайте-ка я вас покормлю. Или вообще я сейчас всех сюда выложу и покормлю. Вот, всех покормлю. Ладно, пойду все выложу тогда. 12. Вот тут 300 почти. Можно ведь его сейчас эти продать. Мне кажется, раз уж он такой дорогой, то он и редкий. Смотрите, сколько денег. Уже почти 1000. Можно столько всего улучшить. Реактивный ранец. Достать до звезд с помощью этого потрясающего личного реактивного ранца. Купить.
Вот энергии как раз таки не хватает. Плюс 50 всего. Спать до утра, наверное. Потому что не хочу ночью гулять. Вообще. Там закатик. Эй, это утро такое. Опа. Двойной пробел. Блин, как я сразу не догадался. Очевидно же. Ой, они недовольны. Мне кажется, они голодные. А еще мне кажется, я их всех не прокормлю. Простите, мои маленькие слаймики, но так будет только лучше. Я не смогу прокормить вас всех. Бегите к своим друзьям, вы уже достаточно взрослые. И, разумеется, он дает 2 порта. И такой, и такой. А ты зачем его съел? Я хотел его забрать. Что ж, на этом моменте, наверное, закончу эту часть. Надеюсь, мы еще вернемся в эту игру. А вы подписывайтесь на канал и не забывайте возвращаться на новые ролики. Всем спасибо за просмотр и всем пока. Лорд, да. Чего? Ой. Фука быстро.